В каждом проекте сейчас, даже если не удается выделить отдельную комнату для постирочной, мы стараемся хотя бы расположить их в санузле, но в отдельной зоне. Как, например, в этом санузле, где удалось в нише в шкафу за фасадами спрятать стиральную, сушильную машину и полки. Помимо того, пространство над инсталляцией мы использовали в качестве размещения водонагревателя и коллекторного узла, он находится за фасадом.